представлю пастора. 이름은 천세호. Пастора зовут Чон Се Хо. 천세호 목사님. 천세호 목사님이고 한국 신학교에서 조직 신학을 가르치고 있는 교수 목사님입니다. Это пастор, профессор, читает лекции систематическое богословие. 오늘 1시간에 걸쳐서 여러분에게 좋은 말씀 들려주십니다. И вам сегодня даст хорошее слово. 말씀의 은혜를 받으시기 바랍니다. Получите благодать. 나오실 때 우리 Приветствуем его. 네, 반갑습니다. Рад вас видеть. 성경을 강구해 보겠습니다. Откроем место из Писания. 민수기 21장 4절에서 9절 말씀까지입니다. Числа 21 глава с 4 по 9 стих. 민수기 21장 4절에서 9절 말씀까지 우리 합독하겠습니다. Давайте зачитаем вместе. От горы Ор отправились они путем Черного моря, чтобы миновать землю Едома, и стал малодушествовать народ на пути, и говорил народ против Бога и против Моисея: «Зачем вывели вы нас из Египта, чтобы умереть нам в пустыне, ибо здесь нет ни хлеба, ни воды, и души нашей опротивила эта негодная пища? И послал Господь на народ ядовитых змеев, которые жалили народ, и умерло множество сынов народа из сынов Израиля. И пришел народ к Моисею и сказал: совершили мы, что говорили против Господа и против тебя. Помолись Господу, чтобы он удалил от нас змеи. И помолился Моисей Господа о народе. И сказал Господь Моисею: сделай себе медного змея и выставь его на знамя. Если ужалит змей какого-либо человека, ужаленный взглянут на него, останется жив. И сделал Моисей медного змея и выставил его на знамя. И когда змей ужалил человека, он взглянув на медного змея, оставался жив. 오늘 본문에 보면은 이스라엘 백성들이 지금 가나안 땅으로 가는 도중에 여러 가지 사건들이 일어나지만은 또 여기 한 사건이 일어나고 있습니다. В ключевых стихах описывается одно событие, хотя было много разных событий. 지금 이스라엘 백성들은 출애굽해서 지금 가나안 땅 가는 도중에 거의 40년 가까이 광야에서 생활하고 훈련을 받았습니다. Израильский народ находился в пустыне 40 лет, он все это время проходил обучение. 사실 이 이스라엘 백성들은 광야 생활하면서 하나님의 놀라운 역사와 증거를 보았죠. И находясь в пустыне, израильский народ видел много удивительных чудес и свидетельств Божьих. 매일 그들의 가는 길에 구름 기둥과 불 기둥이 함께했습니다. И каждый день на их пути был огненный столб и облачный. 그리고 매일 아침마다 하나님이 하늘에서 만나를 내려주셨습니다. И каждое утро Бог давал с небес манну. 그들이 고기를 먹고 싶어 할 때는 메추라기를 보내서 고기를 실컷 먹게 И когда 하셨습니다. они хотели есть мясо, Бог давал им перепелов, чтобы они насыщались. 그리고 그들이 마실 물이 없을 때는 하나님께서 반석에서 생수가 쏟아나게 И 됐습니다. когда не было воды, Бог давал воду из скалы. 그들을 매일매일 하나님의 기적 속에 살아가고 И 있습니다. каждый день они испытывали Божьи чудеса. 그럼에도 불구하고 40년 동안 광야에서 훈련받았는데도 변화가 안 돼요. И несмотря на то, что они обучались в пустыне 40 лет, ничего в них не менялось. 문제만 만나면은 또 불신앙에 빠지고. Они сталкивались с проблемой и проявляли неверие. 왜 그럴까요? Почему так? 40년 동안 하나님의 역사를 계속 보고 있잖아요. 40 лет они постоянно видели Божьи действия. 낮에는 구름을 가지고 이 햇빛을 가려줘서 시원하게 해주잖아요. И днем Бог закрывал солнце огненным облачным столпом, и было прохладно. 밤에는 또 기온이 내려가니까 하나님의 불기둥을 통해서 주의를 환하게 하고 또 그들이 견딜 수 있도록 굉장히 열기도 내게 해주잖아요. А ночью, так как температура падала и было холодно, Бог давал огненный столб, чтобы было тепло. 하나님 함께 하시는 것을 계속 보는데도 불구하고 왜 자꾸 불신앙에 빠지냐 그 И 말이에요. несмотря на то, что они видели, что Бог пребывает с ними, почему же они все время проявляли неверие? 이것이 오늘 여러분의 모습이 아닙니까? Не мы ли сегодня находимся в таком положении? 하나님의 은혜와 하나님 축복 속에 살아가면서도 문제가 생기면
불신앙하고 불평하고 원망하고 있지 않습니까? Мы живем в Божьем благословении, но как только возникают проблемы, начинаем проявлять ропот и недовольство. 결과는 뭐냐면은 아무런 역사가 안 일어나는 거예요. И не происходит никакого действия, поэтому ропот. 아무런 하나님 응답이 없는 거예요. Нет никакого Божьего ответа. 왜 이런 일이 계속 일어나느냐? Почему постоянно происходит такое? 그럼 이 문제를 우리가 어떻게 해결할 수 있어요? И как мы можем решить эту проблему? 이스라엘 백성들이 중요한 세 가지를 놓치고 있기 때문에 Израильский народ упустил три важные вещи. 그 첫 번째가 자기의 정체성입니다. И первое – это их идентичность. 도대체 내가 누구냐 말이에요. Кто я? 성도 여러분, 여러분 누굽니까? Кто вы, дорогие верующие? 하나님이 잘. 맞습니다. Это правильно. 그 정도가 아니고 여러분 이 시대에 특별한 계획을 가지고 하나님이 선택한 자입니다. И не только это, у Бога есть особенный план на вас, поэтому Бог вас избрал в это время. 많은 사람들 가운데서 이 코란에 약 5천만 가까이 인구가 있는 그 중에서 하나님이 여러분들이 특별한 사명 때문에 부르신 거 아닙니까? И Бог вас призвал из-за особенного предназначения, избрал вас из 50 миллионов населения Украины. 특별한 하나님의 선택 가운데서 여러분 부르셨다고 То 말해요. есть Бог особенным образом вас избрал. 이스라엘 백성들이 가나안 땅에 가는 것은 아무나 선택받는 게 아니잖아요. И израильский народ пошел в Ханаан, но не все получили избрание. 여러분들은 보통 사람들이 아닙니다. И вы не простые люди. 특별한 하나님의 계획 때문에 선택받은 자예요. Вы избраны из-за особенного плана Бога. 그리고 여러분들 누굽니까? И кто вы? 여러분들은 전도자들입니다. Вы благовестники. 어쩌다가 이렇게 우리 한국에서는 선교사님을 만나고 여러분들이 이 복된 복음을 들을 수 있습니까? Как вот получилось так, что вы встретили миссионера и услышали эту радостную весть? 여러분들에게 이 복음의 말씀을 듣게 되고 나의 정체성을 계속 확인해 주는 그 내용들이 이 보통 하나님 역사가 아니잖아요. Это не простое действие, что вы услышали свое Евангелие и выявили свою идентичность. 반드시 이스라엘 백성들은 가나안 땅에 가야 돼요. Израильский народ должен дойти до ханаанской земли. 하나님께서 그것 때문에 특별히 선택해서 부르셨다고 말이에요. И Бог ради этого особенным образом избрал вас и призвал. 여러분들은 이 시대의 전도자입니다. И вы благовестники этой эпохи. 이 우크라이나 살리기 위한 전도자로 부르신 겁니다. И Бог призвал вас благовестниками ради спасения этой Украины. 그거를 놓치면은 무조건 우리가 불신앙에 빠지기 쉬운 거예요. И если мы это упускаем, то нам легко впасть в неверие. 이 세 가지 나의 정체성을 매일매일 확인하고 또 기억하고 또 생각하셔야 됩니다. Нужно каждый день помнить об этой идентичности и каждый день об этом размышлять. 여러분들이 아침에 일어나시거든 자신을 보고 고백하시기 바랍니다. Когда утром вы просыпаетесь, говорите, глядя на самого себя. 너는 하나님의 자녀다. Ты чадо Бога. 너는 하나님의 특별 선택받은 자야. Ты особенный человек, ты избранный Богом. 너는 우크라이나와 앞으로 이 시대 세계에 복음하기 위해서 하나님 특별하게 부르신 전도자야. Ты особенный благовестник, и Бог избрал тебя ради евангелизации Украины и Европы. 그러면은 하나님 앞에 질문해 보세요. И спросите Бога, 내가 오늘 어떻게 살아야 되겠습니까? как сегодня я должен прожить день? 진지하게 질문해 보세요. Спросите искренне Бога. 오늘 내가 어떻게 사는 것이 진짜 하나님을 위한 것이고 하나님 가장 기뻐하는 삶이 되겠습니까? Как я могу, Бог, прожить сегодня ради Тебя, чтобы это было больше всего угодно Тебе? 나의 오늘 가장 가치 있는 삶이 무엇입니까? И какая жизнь самая ценная? 그 질문을 반드시 하셔야 돼요. Обязательно нужно спрашивать Бога об этом. 여러분들이 제일 먼저 일어나면은 뭘 하십니까? Когда вы просыпаетесь, что вы делаете в первую очередь? 기도하시잖아요. Молитесь, да? 신문 보십니까? Или газету читаете? 그렇지 않으면 TV를 켭니까? 오늘 뉴스가 뭐 Включаете 나오는가? телевизор, что там по новостям показывают.
제일 먼저 우리는 하나님과의 만남이 В 이루어져요. первую очередь должна быть встреча с Богом. 그 하나님과의 만남의 첫 번째 내 자신의 정체성을 확인하고 내가 이런 정체성을 가지고 있는 하나님의 특별한 사람인데 하나님 내가 오늘 하루를 어떻게 보내는 것이 가장 하나님을 기쁘시게 하는 것이고 하나님께 영광 돌리는 것이 И в 되겠습니까? первую очередь нужно утвердиться в своей идентичности и сказать: Бог, как сегодня я могу Тебе воздать славу и как я сегодня могу угодить для Тебя. 여러분 오늘 내가 최선이 뭔지를 질문해 보세요. Задайте вопрос, вот какое сегодня я могу приложить усилие для Бога. 주일 강단 메시지를 한번 생각해 보세요. Подумайте о кафедральном послании. 이번 주 목사님께서 강단을 통해서 어떤 말씀을 주셨지? Какое слово Бог дает на этой неделе через кафедру? 그것을 주일날은 꼼꼼히 기록하세요. И запишите это в воскресный день. 그리고 매일 보세요. И читайте каждый день. 제일 먼저 일어나서 보십시오. Утром просыпайтесь и читайте. 그걸 보고 또 여러분들이 하나님 앞에 질문하고 또 И 기도하면서 потом снова 보세요. спрашивайте Бога и молитесь. 이번 주 하나님께서 주의 종을 통하여 내게 주신 성취될 말씀이 그 속에 들어있다고. Потому что в этом слове есть слово, которое исполнится внутри вас на этой неделе. 분명히 하나님께서 하신 말씀은 성취되죠? И, несомненно, слово, которое Бог дает, исполняется. 그 말씀을 누굴 통해 주십니까? И через кого дается это слово? 강단에 세우신 주의 사자를 통해서 Через 주시는 겁니다. раба Божьего, который стоит за кафедрой. 강단 메시지를 통해서 주시잖아요. И через кафедральное слово дается вам. 그거 놔두고 하나님 앞에 뭐라고 기도할 겁니까? А если вы оставляете все это, и как вы хотите тогда молиться Богу? 오늘 하루 하나님의 뜻이 무엇인지 무엇을 가지고 여러분들이 찾을 겁니까? И как вы можете сегодня узнать, в чем воля Бога? 이 강단 말씀을 중심으로 하나님께서 이번 주간에 그리고 오늘 내가 최선을 할 수 있는 그 비밀이 뭔지를 찾아내야 되는 거예요. Нужно найти тайну, вот как через кафедральное слово, как я сегодня могу угодить Богу. 그러면은 성령께서 지혜를 주십니다. И тогда Дух Святой даст мудрость. 여러분 오늘 하루 스케줄 수 있을 거 아닙니까? У вас есть распорядок дня вашего. 내가 하나님의 자녀로서 나의 정체성을 잘 내가 이 시대 전도자로서 내가 오늘 하루를 어떻게 살아야 될지를 강단 말씀과 함께 오늘 하루 스케줄을 생각하면서 질문해보고 또 여러분들이 기도하면은 거기에 살아야 될 뭔가 할 일이 생길 거 아닙니까? Если вы будете молиться о кафедральном послании, то и будете молиться о своем распорядке дня, то вы увидите свое направление. 우리는 하나님 많은 축복을 주셨는데도 불구하고 그 축복을 다 놓치고 엉뚱한 것을 자꾸 구하고 있잖아요. А Бог дал нам много благословений, но мы упускаем эти благословения и молимся о ненужном. 너희는 먼저 그의 나라와 그의 일을 구하라. 그리하면 이 모든 것을 내가 너희에게 더하여 В 주시리라. Библии написано: ищите же прежде Царствие Божие и правды Его, и это все приложится вам. 성도 응답받는 비밀이 어디 있습니까? Как верующие могут получить ответы? 우리가 가장 우선적으로 나의 정체성 확인하고 오늘 하나님이 나를 통해서 하기를 원하신 일이 무엇인지를 그 찾는 그것이 하나님의 나라예요. Утвердиться в своей идентичности, найти то, что Бог желает от меня сегодня. Это и есть Царство Божье. 그게 나의 의요. Это моя правда. Это правда. 의가 뭐요? 구원이에요, 구원. Правда — это спасение. 그걸 하면은 하나님이 여러분들이 지금 찾는 거 육신적 아닙니까? И Бог этого хочет. А мы что ищем больше? Мы ищем материальное. 사업하는 사람 사업이 잘 되길 바라는 거 아니에요? Бизнесмены хотят иметь успех в бизнесе. 어떤 성공을 꿈꾸는 사람은 성공하기를 바라는 거 Кто 아닙니까? мечтает о успехе, те хотят добиться успеха. 여러분들이 가지고 있는 그 고민하는 문제가 해결되기 위해서 여러분들이 몸부림치고 И 있잖아요. вы прилагаете усилия для того, чтобы решить свои проблемы. 그런데 하나님의 말씀에는 뭐라 그러냐면 그거 다 이방인들이 구하는 Но 거래요. в Слове Бога написано что? Что об этом всем просят язычники. 너는 무엇을 먹을까, 무엇을 마실까, 무엇을 입을까 염려하지 말라.
그거는 이방인 Не 구하는 거야. заботьтесь о том, что есть, во что одеваться и что пить, потому что об этом всем заботятся язычники. 너희의 형편 그리고 너희 있어야 될 것을 내가 다 아느니라. И я, Бог, знаю, что вы нуждаетесь во всем этом. 그러면서 주신 말씀이 뭐냐면 너희는 먼저 그의 나라와 그 일을 И 구하라. далее Господь дает слово и говорит, ищите же прежде Царствие Божие и правды Его. 그리하면 내가 뭘 먹을까, 뭘 입을까, 내가 병이 들었는데 고침을 받아야 된다, 가정에 문제 있습니다, 자녀에게 문제 있습니다, 뭐 문제 있습니다. 그거 내가 해결해 주겠다는 И 거예요. тогда то, о чем вы просите, есть семейные проблемы, проблемы с детьми, финансовые проблемы, Бог все это разрешит. 그걸 체험하셔야 돼요. Это нужно испытать. 정말 나는 복음 위해서 헌신하고 살았는데 하나님께서 나의 문제, 내가 구하지도 않는데도 해결해 주시는 거 체험하셔야 돼요. Испытать, что я живу ради Евангелия, и Бог решает мои проблемы. 우리 이 전도운동에 참여하는 어떤 목사님이 이런 간증을 하셨습니다. Один проповедник, один пастор, который ведет движение проповедования, свидетельствовал так. 자기가 젊었을 때부터 너무 몸이 약했대요. Вот с самой молодости он был очень болен, 늘 무기력하고 연약한 거예요. очень слаб. 근데 뭐 대책이 없어요. И он ничего не мог с этим поделать. 뭐 병원에 가서 검사를 해도 아무 문제가 없어요. Проходил обследование в больнице, но ничего не выявляли. 그런데 이 사람이 힘이 없고 늘 무기력한 거예요. Но у него не было силы. 근데 이분이 복음을 만나게 됐어요. Потом он принял Евангелие. 복음에 대한 하나님의 강한 그 말하면 감동을 준 거예요. И Бог ему дал впечатление огромное о Евангелии. 그래서 자기가 복음 전하는 그 일에 자기 생을 헌신하게. И он стал отдавать жизнь ради проповедования Евангелия. 너무 마음에 감동을 받고 너무 이분이 그 가슴에 불이 타니까 그냥 밤도 낮도 모르고 다니면서 복음을 전하고. Он получил большое впечатление, и он днем и ночью стал проповедовать Евангелие. 어느 날 자기가 정신을 차려보니까 내가 지금 뭘 하는 거지? И однажды, когда он пришел в себя, он подумал, чем он сейчас занимается. 질병이 다 떠나고 없어요. Он стал замечать, что уже он не болен, и все болезни оставили 그 его. 무기력함이 다 사라지고 И 없는 это 거예요. бессилие оставило его. 그때부터 지금까지 밤도 낮도 모르고 오직 복음 전하는 현장에 뛰어다니는. И с того момента и днем, и ночью он проповедует только Евангелие. 여호와를 앙망하는 자에게 셈을 얻으리니 독수리에 날려치며 올라갈 것 같을 것이요. Надеющиеся на Господа обновятся в силе и поднимут крылья, как орлы. 한 번도 자기가 건강 달라고 기도한 적이 없는 거예요. Он ни разу не молился о том, чтобы Бог дал ему здоровье. 그런데 오직 복음 전하는 거기만 온 마음 쏟고 밤도 낮도 없이 전국과 세계를 다니면서 복음 전하는데 하나님이 지치지 않는 힘과 건강을 주시는 거예요. Но когда он днем и ночью стал проповедовать Евангелие по всей Корее, по всему миру, Бог восстановил его здоровье. 가는 곳마다 제자들이 세워지는 И 거예요. на каждом месте поднимались ученики. 늘 교회는 놔두고 돌아다니는데 교회가 저절로 되는 거예요. Он оставил служение церкви, просто ходил и проповедовал, и в церкви сам появлялся рост. 목사가 교회에 앉아서 고민하고 한다고 부흥되는 거 아닙니다. И в церкви возрождение происходит не потому, что пастор все время находится в церкви и переживает об этом. 하나님이 교회를 축복하셔야 돼요. Бог должен благословить церковь. 사업도 И 마찬가지예요. также в отношении бизнеса. 하나님이 내 사업에 축복을 쏟아 부어야 되는 거예요. Бог должен излить благословение на мой бизнес. 사업에 하나님이 자꾸 브레이크를 걸면 안 된다니까요. Нельзя постоянно тормозить, делать так, чтобы тормозить самого Бога. 여러분 육신적으로 걱정하는 그 문제 해결하는 길이 있어요. Есть путь, а как решить вашу физическую проблему. 너희는 먼저 그의 나라와 그 회를 구하라. Ищите прежде Царствие Божие и правды Его. 그 우선, 그걸 최우선 순위로 하고 그 중심으로 살아봐. Это должно быть на первом месте. 그러면 그것이 진짜 내게 성취되는 것을 한 번만 체험하게 되면 그 인생이 달라질 수밖에. Если вы один раз это испытаете, то ваша жизнь изменится. 두 번째로 여러분들이 지금의 고민하는 문제, 실제 여러분들이 지금 안 되는 부분의 문제를 어떻게 해결할 수 있나요? И второе, как
решить свои настоящие проблемы, о которых вы переживаете сейчас и которые не решаются. 나의 전도를 찾으세요. Найдите свое проповедование. 말하면 나의 미션, 나의 비전을 찾으시면 돼요. Найдите свою миссию, свое видение. 이스라엘 백성들은 가나안 땅에 가는 것이 비전이에요. Для израильского народа попасть в Ханаан это было видение. 하나님이 이미 다 계획해 놓은 거예요. А Бог уже запланировал. 반드시 가나안 땅에 가야 돼요. И он должен обязательно дойти до Ханаана. 그걸 그 자기 인생의 목표, 그 비전을 놓쳐버리니까 문제 만나니까 자꾸 문제 속에 빠져서 넘어지고 불평하고 불신앙에 빠지고. Но они впадали в свои проблемы, и они падали и проявляли неверие. 광명길 가는 그거는 언약의 여정일 뿐입니다. А жизнь их в пустыне это было путешествие завета. 이스라엘 백성들은 반드시 가나안 땅에 가는 게 하나님 계획이고 가야 돼요. И Божий план был в том, чтобы израильский народ дошел до Ханаана. 우리는 세계 보고만 하는 것이 하나님께서 우리에게 주신 미션이에요. А для нас Божья миссия это евангелизация мира. 여러분 지금 왜 삽니까? Вот для чего вы сейчас живете? 사는 이유가 뭐예요? В чем причина проповедовать? А в чем причина жизни? 전도할 이유 없으면은 천국 가야 돼요. Если у вас нет желания проповедовать, вам нужно идти в Царство Небесное. 여러분의 인생이 전도와 상관없으면은 그거는 실패의 인생이에요. Если ваша жизнь не имеет отношения никакого проповедовать, то это поражение. 내 인생이 지금 전도와 아무 관계없다. 그러니까 그 모양이지. И если ваша жизнь не имеет никакого отношения к проповедованию, вот поэтому вы сейчас находитесь в таком состоянии. 하나님은 전도 때문에 오늘도 우리 생명을 영식해 주시고 살아가게 하는데 내 인생이 전도와 아무 상관없는데 축복할 리가 없잖아요. Бог и сегодня продлевает дни нашей жизни для проповедования, а если мы не проповедуем, то зачем Богу благословлять нас? 여러분의 업이 전도와 관계 있어야 И 돼요. ваша работа должна иметь связь с проповедованием. 여러분 왜 사업합니까? Для чего вы занимаетесь бизнесом? 돈 벌어서 잘 먹고 잘 살려고요? Чтобы заработать, хорошо питаться и хорошо жить? 그러니 하나님 축복 안 하시는 Поэтому Бог 거예요. не благословляет. 그러나 내 사업이 정말 이게 전도 위해서 쓰임받고 그걸 목적으로 삼고 그걸 기도 제목으로 삼고 하나님 앞에 헌신할 때 하나님이 사업의 문을 여시는 거 А 아닙니까? когда вы делаете это ради проповедования, Бог начинает открывать двери бизнеса. 아까 우리가 찬양을 잘하시던데 그 재능 왜 준 거예요? И вот только что хорошо прославляли, для чего дан этот талант? 교회에 앉아서만 매미처럼 노래하지 말고 현장 나가서 찬양 전도하세요. Чтобы они не просто как слепые сидели и прославляли в церкви, а чтобы выходили и проповедовали через прославление. 많은 불신자 찬양하면은 모여들 거 Потому что 아닙니까? когда вы прославляете, вокруг вас собираются неверующие люди. 찬양하는 뒤에 그때 이제 뭐예요? 본 게임을 해야 되는 거 아니에요? И тогда вы можете начать проповедовать. 사람이 모였을 때 그때 복음을 전하는 거예요. Когда собираются люди, можете проповедовать. 그 일을 계속할 때 하나님이 엄청난 축복의 문을 여실 И 거예요. если вы это будете делать постоянно, Бог издает и откроет огромные двери благословения. 하나님이 재능 주신 거 그거는요 복음 위해서 사용하라는 И 거예요. Бог дает вам таланты, чтобы вы использовали ради Евангелия. 여러분에게 모든 주신 건 그거는요 전도와 관계 있는 И все, 거예요. что вам дается, дается ради проповедования. 요셉은 그걸 알았잖아요. И Иосиф об этом знал. 바로 17살에 벌써 하나님 주신 세계복음의 비전을 하나님 주셨고 그걸 은혜로 삼았잖아요. И в 17 лет Бог уже дал ему видение всемирной евангелизации. 그리고 요셉이 그걸 언약을 잡고 살았다는 증거가 어디 있습니까? 창세기 45장 5절에서 8절 보면 И 나옵니다. где доказательство, что Иосиф держался за этот завет? В Бытие 45 главе написано об этом. 그 내용이 뭡니까? 다른 게 아니고 요셉이 이미 이 애굽의 총리가 돼가지고 굉장한 위치에 있을 때에 기근이 들어서 자기 형님들이 양식 사러 요셉에게 온 겁니다. Когда Иосиф уже стал премьер-министром, когда он накопил много еды, когда случился голод по всей земле, когда братья Иосифа пришли к нему за едой. 그때 요셉이 형들에게 고백한 게요. И тогда Иосиф говорит это своим братьям. 형님들이 나를 애굽에 탄 게 Он 아닙니다. говорит, не вы продали меня в рабство. 하나님이 당신들의 생명을 구원하기 위해서
나를 애굽에 А Бог 보내셨습니다. послал меня в Египет для спасения ваших жизней. 하나님이 나를 통해서 이 기근으로 재앙으로 모든 사람이 죽게 되는데 그 사람들 살리려고 나를 애굽에 보냈습니다. Бог послал меня в Египет для того, чтобы спасти вас от голода. 그 때문에 하나님이 나를 총리로 세우신 И 것입니다. ради этого Бог сделал меня премьер-министром. 나를 이리로 보낸 자는 하나님이십니다. И послал меня сюда Бог. 여리고사 때 그가 가졌던 그 비전을 평생 언약으로 잡고 살았던 И он 거예요. ухватился за это завет, за завет всей жизни. 이미 요셉은 세상 사람들의 수준을 훨씬 뛰어넘는 걸 보고 있어요. И Иосиф был намного выше уровнем, чем люди этого мира. 우리는 먹고 살기 위해서 불신자처럼 사는 그것이 우리 인생이 아닙니다. И наша жизнь не заключается в том, чтобы мы жили для того, чтобы есть, ели для того, чтобы жить. 우리는 하나님 주신 전명, 세계복음화, 전도 선교, 우크라이나 살리는 것 그것 때문에 하나님이 부르신 거예요. А Бог нас призвал ради проповедования, ради евангелизации мира, ради миссионерства. 그게 내 비전이 돼야 돼요. Это должно стать моим видением. 내 모든 것 가지고 그 일을 위해서 드려지고 헌신하는 것이 И 하나님 원하는 все 소원이에요. свое я должен отдать и пожертвовать ради Бога. Это желание, угодное Богу. 오늘 말씀 속에서 여러분 인생에 새로운 답을 얻으시기 Я 바랍니다. желаю вам через слово найти новый ответ жизни. 나이가 많다고 핑계대지 Не 마세요. оправдывайте, что вам много лет. 아직도 내가 살아있는 거는 복음 전하는 사명이 있기 때문에 살려주는 거라고 말이에요. Так как у вас есть предназначение жить, поэтому у вас есть предназначение, поэтому вы живете. 저는 2009년도에 암 수술을 받았습니다. В 2009 году меня прооперировали, вырезали раковую опухоль. 제가 수술하러 들어가면서 기도했습니다. И когда я ложился на операционный стол, я помолился. 하나님, 내가 아직도 복음 전해야 될 사명이 있습니까? Я спросил, Бог, есть ли у меня предназначение продолжать проповедовать Евангелие? 그러면은 깨어나게 하시고 만약에 내가 이제는 복음 전할 사명이 없으면 바로 편안하게 천국 가게 해주세요. Если есть, то оставь меня, и пусть я проснусь после операции. Если нет, то забери меня в Царство Небесное. 수술 딱 앞두고 짧은 시간에 하나님 앞에 기도했습니다. Вот перед операцией было немного времени, но я помолился Богу. 제가 이제 회복되는 단계에서 천국인 줄로 생각했어요. И потом, когда я проснулся, я думал, что я в Царстве Небесном уже. 눈을 뜨면서 이것이 천국인가? Я открыл глаза и подумал, я, наверное, в раю. 병원 천장이더라고요. А оказывается, это был потолок больницы. 그래서 아직도 내가 해야 될 전도의 사명이 있구나. И тогда я понял, что у меня осталось еще 복음 предназначение. 전해야 될 아직 사명이 하나님 나에게 남겨놨구나. Передавать Евангелие, до сих пор у меня есть это предназначение. 항암 치료 안 받는다. И я сказал, что я не буду проходить 모든 терапию 의학 после, 치료 안 받는다. вырезания раковой опухоли, я не буду пить никакие лекарства. 모든 음식과 다른 것으로 나는 한다. Я буду через еду вот, терапию проходить, просто нормально питаться. 아직 내가 복음 전해야 될 사명이 있으니까. У меня есть предназначение проповедовать Евангелие. 그래서 제가 여러분 앞에 온 거 아닙니까? Вот поэтому я сейчас стою перед вами. 9년 됐습니다. Уже 9 лет прошло. 지금 10년째 아닙니까? Уже 10-й год. 그 뒤로 제가 병원 치료하기 위해서 병원에 가본 적이 없습니다. И после этого я не обращался в больницу, чтобы посмотреть, что с моей 보통 болезнью. 우리가 5년 지나면은 이상이 없으면 거의 완치 단계라고 Ну, 얘기하잖아요. обычно, когда 5 лет после операции на раковую опухоль, то считается, что уже полностью вылечен. 6년째 되는 데니까 자꾸 우리 자녀들이 그리고 마누라가 병원에 И 가보래요. на 6-й год мои дети и моя жена начали упрашивать меня, чтобы я пошел в больницу. 그래도 한번 병원에 가서 한번 검사라도 해보는 게 어떠냐. И 얘기. вот они стали советовать, все-таки может лучше пойти в больницу и пройти обследование. 저는 별로 가고 싶은 마음이 없지만 가족들이 원하니까 갔어요. У меня не было желания пойти, но так как упрашивали члены семьи, я пошел. 그래서 제가 장 내시경 검사했죠. Я стал проходить обследование. 근데 사람이 참 간사하더라고요. И вот люди, 약간 불안해요. ну люди вот такие, они все равно есть какое-то 별 беспокойство. 이상은 없지만 혹시 이게 뭐 또 재발했다 이런 소리 들으면 어떻게 할까 이런
약간의 불안함이 있어요. Вот было небольшое беспокойство. Вдруг в процессе обследования мне скажут, все-таки что-то там есть. 제 이 치료를 담당하는 의사와 면담하는 그 시간이 조금 긴장이 됐었어요. И вот когда я проходил собеседование с моим лечащим врачом, я был немного вот так в переживании. 제 사진을 쭉 보더만이 목사님 이상 없습니다. Он посмотрел на мой снимок и сказал, что нет ничего такого. 괜찮습니다. Все нормально. 아무 다른 개발된 거 없습니다. Нет никакой опухоли посторонней. 그것으로 끝이에요. И все. 그들 한 번도 가본 적이 없어요. После этого я ни разу не обращался. 그리고 내 남은 생은 아직도 주의 일을 해야 될 삶이 있으니까 내 생명이 붙어 있는 한 주를 위해서 일할 수 있는 힘이 있는 한 복음 전하다가 주님 앞에 가는 거다. И все, оставшееся время я посвящаю проповеданию Евангелия. Пока я живу, я проповедую Евангелие. 오늘 아침에도 저는 그렇게 생각했습니다. 오늘이 내 마지막일 수도 있다. И сегодня я утром проснулся и подумал, что сегодня для меня может быть последний день. 과거는 지나갔고 내일은 내 날이 아니냐. Прошлое уже прошло, а завтра может быть это не мой день. 제가 오늘 이 시간 하지만 오늘 밤에도 하나님 불러가시면 가야 되잖아요. Если сегодня мое время пришло, вечером меня Бог призовет, то я пойду. 하나님 부르는데 안 갈 장사 있어요? Если Бог позовет, вы что, откажетесь и скажете, я не пойду? 나는 아직 시집도 못 갔는데 못 가요. 할 수 있나요? Я еще пока не замужем, я не пойду. 아직 나는 장가도 못 Или 갔는데 я еще пока не жена, 나는 못 가요. 할 수 있어요? я не пойду. Вы сможете так Богу сказать? 아무도 거절할 사람 없어요. Никто не сможет Богу так сказать. 부르면 가야 되는 거예요. Если 그렇죠? Бог позовет, надо идти. 그러니까 지금 살아있는 이 시간에 내 최선은 뭐니까 복음 전하는 일만 하는 И 거예요. поэтому сейчас, в это время, как я могу приложить все свои усилия? Через 여러분, проповедование Евангелия. 세상 거짓 성공에 속지 마세요. Не обманывайтесь вот лже-успеху этого мира. 지금 많은 똑똑한 사람과 성공한 사람들도 창세기 3장 나중심, 물질 중심, 바벨탑을 쌓는 거짓 그 성공의 노예가 돼 있지 않습니까? Сейчас многие люди являются рабами лжеуспеха. Вот Бытие 3 главы, мой успех, все на мне или Вавилонская башня. 그거 거짓이에요. Это все ложь. 여러분 TV면 켜면은 전부 다 거짓 성공한 사람들이 나와서 성공한 참 성공한 것처럼 말하고 있잖아요. И вы включаете телевизор, вы видите людей, которые показывают свой ложный успех, и это все является обманом. 그 사람들이 구원 못 받았으면 세상 떠난 날 지옥 가는 거요. Потому что если эти люди не спасенные, то когда они оставят эту землю, они пойдут в ад. 구수한 건 뭐 됩니까? 아무것도 없지요. 물거품이 붙여나는 거죠. А то, что у них они накопили, это все, этого всего не станет. 하나님께서 뭐 때문에 이 우크라이나 수많은 사람들 가운데 오늘 이 목요일 모이게 했습니까? Ради чего Бог собрал вас в это служение в четверг, и среди множества людей Бог призвал именно вас? 제가 지금 여러분들 앞에 어떤 기도하고 섰습니까? Как я помолился перед тем, как стать перед вами? 하나님, 내가 오늘 이 자리에 서는데 하나님이 뭘 하기를 원하십니까? Я сказал, Бог, я сегодня стану здесь перед ними, что передать? 내가 어떤 메시지를 전해야 Какое слово 되겠습니까? им передать? 내 수준과 능력과 상관없이 하나님이 내게 전해야 될 메시지를 지금 주십시오. Бог, дай мне слово, которое я должен передать, вне зависимости от моего уровня и от моих знаний. 그밖에 기도한 거 없어요. Я помолился только об этом. 기도하는데 하나님께서 내 마음속에 1대지는 뭐하고 2대지는 뭐하고 오르는 거예요. Я помолился, и Бог дал мне в душе ответ, что первый пункт вот это, второй об этом говорит. 3대지는 뭐냐? И третий пункт вот это. 정체성과 나의 미션, 비전을 가졌는데 지속할 비밀이 있어요. Вот первое это идентичность, второе это видение, а третье это тайна постоянства. 아무리 좋은 비전과 아무리 내가 하나님의 어마어마한 귀한 정체성을 줬다 하더라도 그거를 지속할 수 있는 그 비밀이 없으면은 결국 실패잖아요. Какая бы хорошая идентичность или видение не были, если нет в этом постоянства, то поражение придет. 여러분 그 비밀이 뭡니까? А какая тайна? 복음입니다. Это Евангелие. 인생 모든 문제 해답은 그리스도예요. Ответ на все жизненные проблемы это Христос. 그 그리스도 외에는 인생에 답이 없어요. И кроме Христа, другого ответа жизни нет. 사단은 어떻게 하든지 우리를 유혹해서 정체성도 놓치고 우리의 사명도 놓치고
그리고 실패 인생을 살기를 바라잖아요. Сатана делает все, чтобы мы упустили свою идентичность, упустили свое предназначение и потерпели поражение. 오직 예수 그리스도 앞에만 사단이 결박되고 무너지는 거예요. Но сатана сокрушается и разрушается только перед Иисусом Христом. 왜 우리가 지속 못합니까? Почему мы не можем иметь постоянство? 영적 문제 때문에 아니에요. Потому что духовная проблема. 영적 문제는 인간의 힘으로 해결할 수 А 없다니까요. духовную проблему человеческими силами решить невозможно. 영적 문제, 자기의 영적 갈급함을 해결할 수 있는 길은 그리스도밖에 И 없어요. духовную жажду может разрешить только Христос. 우리가 하다가 몸부림치는데도 안 되는 이유는 뭐냐면은 사람의 힘으로 할 수 없는 영적인 문제 А 때문에. почему мы делаем, прилагаем усилия, и у нас не получается? Потому что есть духовная проблема. 오직 그리스도여야만 해결될 수 있습니다. Только когда Христос может все разрешиться. 오늘도 그리스도, 내일도 그리스도, 모레도 그리스도. И сегодня Христос, и завтра Христос, и послезавтра тоже Христос. 24시 И 그리스도입니다. 24 часа Христос. 그래 내가 있는 그 상처도 다 우리가 잘못되어진 이스라엘 백성들이 한 400년 동안 애국에 살다 보니까 자기도 모르게 노예 근성이 각인 뿌리 체질돼 있잖아. И израильский народ 400 лет находился в рабстве, и вот у него возникло вот такое мышление рабское. 400년 동안 노예 생활하다 보니까 자기도 모르게 조상 때부터 내려오는 그 상처가 이 근성이 각인 뿌리 체질돼 있다니까요. Вот рабское мышление у них было, которое перешло от их предков. 그러니까 문제가 생기면 어찌하여 오만. И поэтому, когда у них возникали проблемы, сразу же, 문제가 오면 불신하는 거예요. сразу неверие проявляли. 그게 어제 오늘 일이 아니에요. И это не вчера, не сегодня. 그것이 조상 때부터 Это 내려오고 все 창세기 3장에서 переходило от их 시작되는 предков, от Бытия 3 главы. 그것이 영적 문제라고. Это духовная проблема. 그 문제를 해결할 수 있는 것은 그리스도밖에 И 없어요. эту проблему может разрешить только Христос. 여러분도 모르지만은 이미 다른 것, 틀린 것, 망할 것으로 각인돼 있어요. И вы, может, этого не знаете, но вы, в вашей жизни уже укоренилось и отпечаталось вот эта неудача, поражение. 그것을 그리스도에 집중해서 그리스도로 각인 뿌리 체질돼서 내 근본 각인 뿌리 체질이 바뀌어야 됩니다. Необходимо сделать так, чтобы пустить корни Христа, обрести сущность Христа и запечатлеть Христа, и тогда вы сможете изменить свой корень. 그리스도는 하나님의 능력입니다. Христос — это сила Бога. 그 그리스도의 능력은 창조의 능력입니다. И сила Христа — это сила Творца. 전능하신 하나님의 능력입니다. Это сила всемогущего Бога. 그 능력이 충만할 때는 우리의 상상을 초월하는 힘이 나옵니다. И когда мы наполняемся этой силой, тогда у нас появляется сила, которая может все преодолеть. 그 힘이 있어야 여러분들이 세상 살릴 수 И 있어요. с этой силой вы сможете спасти мир. 그래 여러분 시험 들지 않고 모든 어려움을 넘어설 수가 И 있어요. тогда вы можете не впадать в искушение и преодолеть все трудности. 마지막 결론입니다. Заключение. 이것만 하고 지속하고 있으면은 시간표가 와요. Если вы будете иметь в этом постоянство, придет время. 시편 126편 5절 6절은 잘 아시죠? 125-й псалом. 눈물을 흘리며 씨를 뿌리는 자는 기쁨으로 거두리로다. Тот, кто со слезами сеет, с радостью пожнет. 울며 씨를 뿌리러 나간 자는 기쁨으로 단을 가지고 돌아오리로다. Тот, кто со слезами сеет, с радостью пожнет. 심은 대로 거둡니다. Что сеешь, то и пожинаешь. 하나님의 말씀 그대로 믿고 순종하면 말씀 그대로 연회가 옵니다. Если вы послушаетесь Слову, исполняете Слово, то обязательно появится плод этого Слова. 왜 순종이 어렵습니까? Но почему трудно слушаться? 인간의 이성으로 그리고 세상 기준으로는 말이 안 되는, 이치 안 맞는 이유. Потому что то, что говорится в Слове Бога, не всегда можно понять человеческим разумом. Он И это может не соответствовать. 본문의 내용을 한번 생각해 Вот 보세요. представьте, ключевые стихи, которые мы сегодня зачитали. 40년 동안 훈련 받았는데도 어려움 당하니까 또 하나님 원망하고 지도자 모세를 불평하고 이 대적하다가 하나님이 진노해서 불뱀을 보내가지고 이스라엘 백성들을 물게 해가지고 그 명독에 많은 사람들이 지금 죽어가고 있잖아요. И 40 лет они обучались, но все равно проявляли неверие, проявляли ропот на Моисея. И Бог разгневался и
дал им ядовитых змей, и они ужалили и были ужалены. 그랬더니 이스라엘 백성들이 또 금방 잘못했다고. И тогда израильский народ опять начал каяться. 모세가 찾아가서 Они пришли к 잘못했으니까 Моисею и начали каяться. 대반 하나님 앞에 기도해서 Они стали упрашивать, чтобы он помолился Богу, 이 불뱀 좀 떠나가게 해달라고. чтобы этих змей не стало, 우리 지금 살려달라고. чтобы Моисей спас. 그랬더니 모세가 하나님 앞에 И 기도했어요. тогда Моисей молится Богу. 하나님 응답이 뭐죠? И как Бог отвечает? 노뱀을 만들어가지고 지금 불뱀의 모양을 노수로 뱀을 만들어가지고 그 상태에 높이 달아. Сделай медного змея и повесь его на высоте. 누구든지 그 노뱀을 보면은 산다. И всякий, кто увидит этого медного змея, будет жить. 이해됩니까? Понимаете? 이해 안 돼요. Не понимаете? 왜? 만약에 우리가 세상적인 과학적인 의학적인 방법을 한다면 어떻게 해야 됩니까? Если использовать научный или медицинский метод, то как надо поступать? 모세야 빨리 지금 불뱀에 물린 그 독을 해독할 수 있는 해독제가 지금 어디에 있다. Надо было сказать, да, Моисей, вот есть противоядие от этого яда. 지금 그 무슨 풀이 있는데 그 풀을 뜯어다가 그걸 갈아가지고 뱀에 물린 그 상처에 넣으면 그 상처에 해독이 돼서 살아날 수 있어. Или же вот есть какое-то растение, которым есть противоядие, нужно его сорвать, нужно его размельчить, и потом наложить на рану, где был укус. 그렇게 말해야 사람들이 이해가 되는 거 아닙니까? И вот если так было сказано, то люди бы поняли. 아는 지금 그런 얘기하는 게 아니고 뭐 제일 자기들이 지금 불뱀에 물려가지고 중대 불뱀에 물린 그음에도 끔찍한데 또 노뱀을 만들어가지고 그 노뱀을 바라본다고 삽니까 그게? Моисей, он говорит, поставь медного змея, что если они посмотрят, они будут жить. 근데 성경은 그렇게 돼 있죠? Но в Библии так написано. 성경 오늘 본문 마지막 본에는 그 노뱀을 바라본 적 살더라. И в ключевых стихах последних написано, что всякий, кто посмотрел на этого змея, остался в живых. 그 노뱀이 뭐예요? И этот медный змей, 그 노뱀이 뭐를 지금 상징하는 거예요? кого он символизирует? 그리스도입니다. Христа. 예수님 직접 말씀했어요. 내가 나무에 달려야 된다. 노뱀 다른 것이 나도 그렇게 나무에 달려야 된다. Иисус свидетельствовал об этом и говорит, как медный змей был повешен на 그것이 высоте, 바로 я должен буду быть распятым на кресте. 사는 길이다. Это путь жизни. 그리스도 외에는 인생에 답이 И 없어요. кроме Христа другого ответа жизни нет. 하나님의 말씀 믿고 순종하면은 말씀대로 성취돼요. Если вы будете верить в Слово Бога и послушаться, то оно исполнится. 왜 그렇습니까? Почему? 여러분들이 말씀 붙잡을 때에 말씀 붙잡고 순종할 때 우리가 모르는 굉장한 영적 실제적인 역사가 일어나요. Когда мы держимся за Слово, происходят удивительные духовные действия. 말씀 붙잡을 때 성령의 역사예요. Когда вы держитесь за Слово, действует Дух Святой. 말씀 붙잡고 순종할 때 하나님의 주의 천사를 보내서 응답하셔요. Когда вы держите за Слово и проявляете послушание, Бог посылает войско небесных ангелов. 하나님의 말씀을 이루는 너희 천사요. Написано ангелы, притворяющие Божье Слово. 우리가 하나님 말씀을 아멘을 붙잡고 그 말씀 순종할 때에 성령께서 분명히 역사해요. 재창조 Когда мы 역사가 держимся 있는 за 거죠. Слово, говоря аминь, тогда происходит действие нового сотворения. 주의 천사가 역사하는 거예요. И начинают действовать ангелы Господни. 그러니까 모든 흑암 저주 재앙이 무너져 버려요. И сокрушаются все силы тьмы и проклятия. 기적이 일어나는 И 거예요. происходит чудо. 그 사실을 진짜 믿으세요. И мы должны действительно в это верить. 심은 대로 거둬요. Что мы сеем, то и пожинаем. 말씀 심고 또 심고 Сеем Слово, снова сеем. 말씀 꼭 순종하고 순종하면은 Послушаемся и снова послушаемся. 말씀한 그대로 성취되는 열매가 와요. И появляются плоды в виде исполнения Слова. 예, 시간이 좀 걸려요. Но требуется время на это. 제가 한국에서는 이제 산업 선교 대회를 우리가 4월 달에 했거든요. Вот в апреле месяце была конференция бизнес-миссионерства. 거기서 우리 전도자 목사님이
이런 예화를 들었어요. 예화가 아니고 그 사실 증거를 했다니까요. И пастор там засвидетельствовал так. 지난 가을에 유럽 어떤 그 나라에 선교사님이 이제 교회 직분자를 세우는데 30대 되는 젊은 이를 세 사람을 장로로 세웠어요. Что вот прошлой осенью один миссионер из Европы поставил в своей церкви 3 молодых пресвитеров, им до 30 лет. 제가 그 선교사를 만난 거는 15년도 넘었습니다. И я знаю этого миссионера около более 15 лет. 제가 영국에 사역하러 갔었어요. И я был на служении в Англии. 얼마나 선교사님이 어려운지 말로도 할 수 없어요. И миссионеру очень там сложно. 아무 후원하는 교회도 제대로 없어요. И никто его не спонсирует постоянно. 그러니까 지금 먹고 사는 문제가 해결 안 되는 거예요. И его проблема быта не решается. 그럼에도 불구하고 이 복음으로 결론 내렸어요. Но несмотря на это, у него было евангельское заключение. 그리고 그 어려운 가운데도 계속해서 이 본부 말씀 흐름 따라서 계속 거기서 사역을. И находясь даже в трудностях, он следует за течением головного центра и продолжает вести там служение. 한국에 훈련을 받고 나오고 싶은데 돈이 있어야 훈련 받으러 나오지. И он хочет приехать в Корею, чтобы обучаться, но у него нет денег. 먹고 사는 문제도 해결 안 되니까. Потому что вот, он даже не может себя нормально прокормить. 그러니까 사모님이 뭐 하느냐? 일을 하는 거예요. И жена работает. 사모님이 일을 해가지고 보러 뭐 목사가 뭐 선교사가 뭐 일하러 갈 수 없잖아요. Ну а миссионер же не может работать. 그래도 아무도 알아주는 사람 없고 도와주는 사람 없어도 계속 이 복음운동에 특히 렘넌트를 키웠어요. И никто не признавал его, не помогал, но он воспитывал ремнантов. 한 15년 훨씬 넘으니까 그 렘넌트들 지금 뭐요? 이제는 성장해서 청년이 된 거예요. 30대. Прошло уже более 15 лет, и вот эти ремнанты выросли и стали молодыми. 선교사님은 아무 말씀도 안 했는데 거기서 훈련받고 은혜받고 이제는 청년이 되고 직장도 가지고 이제 어느 성공한 자리에 있는 이 청년들이 3명이 의기투합했어요. И 3 этих молодых человека, хотя миссионер это не просил их, но они выросли, они устроились на работу, и они начали помогать пастору. 우리 선교사님 마음껏 선교할 수 있도록 밀자. Они решили помогать, чтобы пастор мог свободно заниматься миссионерской деятельностью. 경제 문제 때문에 고민하는 거 그거 없도록 우리가 힘을 모아가지고 기도하고 우리 헌금해서 선교사님 마음껏 선교할 수 있도록 돕자. Они решили помогать миссионеру молитве и финансово, чтобы миссионер мог свободно вести служение. 선교사 아무 말도 안 했는데 저들이 감동받고 은혜받고 언약 잡았어요. Миссионер ни о чем не говорил им, они сами получили впечатление, ухватили за завет. 하나님이 이 새 젊은 3대 청년 하는 모든 일에 복을 주십니다. И Бог стал благословлять вот этих 3 юношей, которые решили помогать. 이래가지고 그 세 사람이 선교사님 이 한국에 훈련받아 나오고 마음껏 전도 선교할 수 있도록 경제를 밀고. И 3 этих пресвитера стали помогать ему, чтобы миссионер мог приезжать в Корею на обучение и ездить по всему миру. 여러분 지금 있는 형편 보지 마십시오. Не смотрите на то, что у вас сейчас есть. 제가 오늘 대지 3가지 항도를 И 기억하십시오. помните вот эти 3 пункта, которые я вам передал сегодня. 여러분은 누굽니까? Кто вы? 여러분은 지금 우크라이나에서 어떤 사람으로 불렀냐고. И какими людьми вы были призваны здесь, в Украине? 뭐 우크라이나가 뭐 경제가 어떠니 지금 그거 쓸데없는 소리 하지 마세요. Вот сейчас вот в Украине такая экономика, это все глупости. 하나님이 그 해결할 능력 없습니까? Неужели у Бога нет силы решить эту проблему? 하나님 Или 돌아가셨습니까? Бог умер? 지금도 살아 역사하는데 Он сейчас живой и действует. 정체성 붙잡았어요. Хватите за свою идентичность. 그리고 여러분 분명히 사명 제대로 찾으세요. И найдите правильное свое 왜 предназначение. 살아야 Для 됩니까? чего вы живете? 여러분들이 인생이 무엇 때문에 살아야 И 됩니까? 같은 ради 인생이 чего вы 뭡니까? должны жить? 거기에 여러분들이 딱 전도 선교의 방향을 맞춰야 돼요. И нужно идти в одну ногу с проповедованием и миссионерством.
그것이 내 인생의 목표가 되고 내 삶의 이유가 되어야 돼. целью и причиной моей жизни. 어떤 일이 있어도 흔들리지 말고 그리스도만 누리시기 Что бы 바랍니다. ни было, не надо колебаться, а наслаждайтесь Христом. 그리스도만 여러분들이 안 되는 이유냐면은 다른 것으로 각인돼서 그래요. И причина, почему не получается, потому что у вас запечатлено что-то другое. 나도 모르게 다른 것으로 꽉 각인돼 У 있다는 вас 거예요. запечатлено что-то другое. 그거 다 뽑아내야 И 돼요. вот это все нужно искоренить. 완전 그리스도 돼야 됩니다. Должен быть совершенный 오직 Христос. 그리스도 돼요. Только Христос. 그래 되면 시간이 좀 걸려요. А для этого требуется время, чтобы это получилось. 내가 준비돼야 돼요. И я должен быть готов. 내가 응답받을 그릇 준비돼야 Я 돼요. должен быть готов получать эти ответы. 분명한 거는 심은 대로 Что, несомненно, что вы сеете, то вы и пожинаете. 말씀대로 성취된다. И слово будет исполняться. 여러분의 오늘 통해서 새로운 인생의 전환점이 되기를 축원합니다. И сегодня я желаю вам, чтобы вот этот день стал поворотным моментом в вашей жизни. 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 아버지 Отец, 감사합니다. мы благодарим Тебя. 하나님 종을 우크라이나까지 보내 사역하게 하시니 감사합니다. Благодарим за то, что Ты отправил меня в Украину. Я могу вести служение тут. 오늘 만난 이분들이 제가 전한 메시지를 듣고 하나님께서 새로운 인생에 출발할 수 있도록 역사해 Сделай так, 주시옵소서. чтобы все услышали это слово и сделали новый старт в своей жизни. 우리 교회 목사님 힘을 얻을 수 있도록 우리 성도들을 축복하옵소서. Благослови, Господь, верующих этой церкви, чтобы пасторы этой 우리 церкви 목사님 마음껏 전도, 선교, 주의 일을 할 수 있도록 하나님 도울 수 있는 동력자가 되게 помоги им 하옵소서. стать всеми сотрудниками, чтобы пастор мог свободно вести проповедание. 아버지, 이분들이 교회 살리게 하옵소서. Помоги, Господь, им оживотворить церковь. 이 우크라이나 살리고 하나님 전 유럽 하는 살릴 수 있게 하여 Помоги им 주옵소서. спасти Украину и всю Европу. 세계 복음화에 주역될 수 있는 축복을 И дай 주옵소서. благословение быть героями всемирной эмиграции. 예수 그리스도 이름으로 В имени Иисуса 기도드립니다. Христа молимся. Аминь.